валяй! Не валяй, братуха! Я не при делах, реально! Чисто играли, как всегда! А тот же Ган мухлевать, походу, решил и спалился! Ну и пушку первый вынул! Я моргнуть не успел, а все шмаляют на! Непонятное вышло конкретно! Зуб даю, не при делах я! Если чё, за меня бобёр мазу тянет! Ты не шмаляй только! Еретик явился. Ишь, принесла нелегкая. Будто нам без того бед мало. Ты смотри, оружием пугает. Мы электроборцы. И сюда пришли с электродемонами биться. Думаешь, человек нас напугает? Ты, я гляжу, человек приличный, чужак. Оружие спрятал. Да веру нашу уважаешь. Но говорить нам с тобой сейчас некогда. Мы воины-подвижники, электроборцы. Испытание у нас. Электродемонов верою побороть. Вот ставим святые обереги. Дело сложное. Ошибемся, до утра не доживем. Да и молитвы верные прочесть нужно. Так что уходи лучше. Спасибо, что по-человечески ведешь себя, но опасно неверно. За благословение твои великие, достойные рабы твои, тебе благодарение возносим. За терпение твое с прегрешением нашим, за спасение от огня электричеством.
Это последняя кассета. Постараюсь растянуть ее подольше. 20 сентября. Сегодня в совет приперся проповедник. Нес какую-то ахинею про то, что мы все выжили по воле Божьей. И что шаровые молнии — это наказание за наши грехи. Какие еще грехи? Последний генератор. Ребята погибли. Это последняя кассета. Постараюсь растянуть ее подольше. 20-й.
Это последняя кассета. Постараюсь растянуть ее подольше.
будешь сегодня ночью? Будут. Они всегда приходят. Ох ты ж, гляди, еретик! Уходи, чужак! Опасно здесь! Глядите, глядите! Пришли! Пришли! Но, идите сюда!
Шаровая молния! Че-то, ладно, всю жизнь на подвижном! 25 силовой, тоже не кошка начихала, справлюсь. Но остальные... Я-то знаю, ты... Thank you.
Thank you.
Thank you.
Кристалл, ты живой? Господи, ты живой? Ах, я тут с ума чуть не сошла. Появился наконец-то. Крест говорит, что терминал все экранировал. Так долго связи с тобой не было. Как же я рада, Сёма. Папа, ну хватит уже. Артём там, небось, не загорал. Ну как, паря, достал резину? Да, слышу, слышу, трахнит, родная. Ай, молодца. Теперь тебе к лобиномойке надо.
Внизу он, браточки! Сука, на! Он, сука, внизу прятался. Никуда ты не денешься. Вот, сука, мне! Вижу козла драного! Я прижал, чушканет! Сука!